Доброе утро. Начался 5-й день. Солнышко с утра начало пригревать. Мошки немерено. Пришлось даже одеть некий головной убор, потому что заедают. В общем, солнышко пригрело, вскочил, быстренько позавтракал, прыгнул в лодку и стартую. Ветра нет вообще. Извините, что чешусь. Уже потому что закусали с утреца. Вода за ночь прибыла еще. Сегодня будем пересекать границу Республики Коми и войдем в Архангельскую область. Большая часть пути у нас будет по ней. Вперед! Межик или Межок впервые был упомянут в 1586 году. Тогда в деревне насчитывалось 8 дворов. В течение 17 века население увеличилось. Какой красивый вид! Это железнодорожный мост на Урдаму. И остров посередине. Здесь раньше проходила этническая граница между русскими и коми. В 1926 году насчитывалась деревня 195 дворов, 749 жителей. В 1930 году в деревне имелись сельсовет, школа, потребительское общество, маслодельная артель, крестьянский комитет, общественной взаимопомощи и участок милиции. В следующее время Межок стал селом. Ниже отсюда, в 3,5 километрах, есть маленький поселок Заручейный. Раньше там была нефтебаза. Повезло нам попасть на поезд. Где-то приближается. РЖД пассажирский. Едут, наверное, люди с отпусков, с югов. Здесь еще паромная переправа. Помню, ребята рассказывали, как на шее сгоняли через этот мост. То на велосипедах, то на самокатах, то на чем мог. Как вам моя Панама? Почти сомбреро. Удобно, кулиса закрывает шею, чтобы не сгорало ничего. Потому что солнышко столько дней меня может хорошенько поджарить. Буду как цыпленок гриль ходить. Мост крупным планом снимать не стал. Все-таки стратегический объект, но красиво, когда под ним проходишь. Какая махина над головой. Упоминал про ШИЭС. Спасибо людям неравнодушным, которые смогли предотвратить эту экологическую катастрофу и не дали засрать наш русский север. Не только русские, вообще наш север. Пусть Коми север, все мы русские. В общем, не дали устроить здесь большую грандиозную помойку. Свозили бы сейчас со всей России мусор с Московской области и так далее сюда, к нам. А здесь все-таки болото, стекают в реки. Люди живут на этих реках. Вот на берегу появился крайний населенный пункт Республики Коми на Вычегде. Лесопромышленный поселок Козлук. Поселок расположен при впадении реки Чернокурки в Вычегду к северо-западу от центра сельского поселения села Межок. В наше время на территории поселка располагаются администрация сельского поселения Межок, крупный завод по переработке леса и производству деталей деревянного домостроения, 5 магазинов, школа, детский сад, гостиница, структурное подразделение Сбербанка, отделение почты и фельдшерский пункт. Решил подняться в поселок, осмотреться. Вдруг понравится, да перееду. Шучу. Сходить в магазин, взять себе что-нибудь вкусненького и прохладного. И правда, есть магазин, есть даже пункты выдачи Озон. Ну и судя по флагам, там, наверное, администрация. Взял себе прохладный вкусняшек. В общем, попал немножечко. Теле2 здесь, кажется, не ловит. А приложение Сбербанк в телефоне с Теле2. Я думаю, что делать? Достаю МТС. МТС ловит, но только на улице. Пришлось на втором телефоне раздавать интернет на улице, включать Wi-Fi на первом и заходить в магазин. Раза с 5-го, в общем, сигнал был пойман, и денежка была отправлена. Мы возвращаемся к лодке. Здесь мы пересекаем границу Коми и Архангельской области. Снова на реке Штиль
и мошка. Надо быстрее грести, чтобы она не догоняла. Вот справа небольшой островок. И середина этого островка по карте и указывает о границе, разделении картографическом двух народов, русских и коми. Следующий населенный пункт Выемково. Здесь начинается Архангельская область. Она расположена на севере и европейской части России. Ее побережье на протяжении 3000 километров омывают холодные воды 3 арктических морей – Белого, Баренцева и Карского. Площадь территории более 500 000 квадратных километров. Численность населения 955 тысяч человек. Городское население составляет 746 тысяч человек. В состав области территориально входит Ненецкий автономный округ, а также острова Новая Земля и земля Франца Иосифа. Близость морей и океанов заметно сказывается на климате области, который является переходным между морским и континентальным. Зима обычно длинная, до 125 дней, и холодная, с низкой температурой, в среднем до минус 26 градусов и сильными ветрами. Средняя температура летом около 15 градусов тепла. Административным центром области является город Архангельск, основанный по указу царя Ивана Грозного от 5 марта 1584 года в устье реки Северная Двина. К наиболее крупным городам относятся Северодвинск, Котлас, Новодвинск, Коряжма, Мирный. Архангельская область располагает значительными лесными ресурсами, а также богато полезными ископаемыми. В области открыта единственная в Европе алмазная провинция. Это край лесной индустрии, рыбной промышленности, современного судостроения и российской космонавтики. Выемково. На данный момент деревня практически исчезла. В ней живут несколько стариков. Электричества нет, но сохранились проводное вещание. Автомобильной дороги в деревню нет. Необходимо переправляться через Вычегду до железной дороги. Около 15 километров по лесам через оболоченную долину реки Шиес. Раньше около населенного пункта делали остановку регулярные теплоходы типа «Заря». В этих местах река Вычегда течет среди глинисто-песчаных берегов и постоянно меняет свое русло, размывая их. С 50-х годов 20 века река размыла почти половину территории Выемково, подойдя вплотную к церкви и расположенным рядом кладбищу. В разговоре с местными жителями можно услышать, что мой дом стоял вон там, где сейчас середина реки. По легенде, деревню Яринской губернии основали 2 татарина, ехавшие на заработки. Одного звали Софа, другого Мурза. И половина деревни носила фамилию Софина, другая половина носила Мурзины. Частично эта легенда подтверждается данными переписи населения 1710 года. В этих краях никогда не было крепостного права, и люди жили достаточно. По российским меркам того времени можно сказать, что даже богато. Сейчас обязательно выйдем на берег. Крутоват, конечно, немножечко для каяка, но попробуем не промочиться. Поднимаемся на берег. Спасает от гнуса только накомарник. Тропинка ухоженная. Кто-то здесь почти каждый день ходит. Тропа к церкви заросла. Никто сюда почти не поднимается. Осмотримся. Даже лестница есть. Посмотрим, куда она ведет. Насколько узкие проходы, даже не представляете себе. Куда она ведет, того уже нету. Здесь когда-то были перекрытия. Это же вверху колокольня.
Атмосфера непередаваемая. Такие места у нас есть рядом с республикой. Я думаю, на голову ничего не должно упасть, так как все, что упало, наверное, уже внизу. Хотя нет. Помещение. Из окна видна прекрасная вычегда. Памятник рукотворный, но природа забирает свое. Пройдем в некогда алтарную часть. Осмотримся. Люди все еще приносят иконки. Расскажу вам кратко. В селе кирпичная церковь Георгия Победоносца, построена в 1831 году, освящена в 1840. До этого, как минимум, с 1769 года в селе существовала Выемлянская Георгиевская церковь. Питерцы Лукьян и Михаил Софины в дар церкви привезли большой медный колокол. 20 колоколов поменьше, серебряный крест и чашу. В 1930 году церковное имущество было передано общине. Позднее церковь была закрыта и переделана под хозяйственные нужды колхоза. В те годы многие церкви в деревнях использовались как овощехранилища. Урожай картошки туда заносили, капусту и прочее. Большой колокол был разбит на куски, но утонул при переправе через Вычегду. Снять, хоть задокументировать. Сколько еще простоит, неизвестно. И судя по тому, что трава здесь не вытоптана, люди бывают редко. Объект культурного наследия регионального значения. Региональное значение как будто бы в кавычки они хотели внести. У нас и культура имеется, и наследие. Только вот с культурным наследием на региональном, великом, либо другом уровне вырисовываются проблемки. Пробираясь по такой траве, я понимаю, что иду по чьим-то могилкам. Все заросло. Дом середняка делился вдоль своей оси на две симметричные половинки, каждая на своем фундаменте и со своими стенами. Когда фундамент, состоящий из поставленных на 30 деревянных чурок, прогнивал, половину дома разбирали, строили на ее месте новую, такую же. В это время семья жила в оставшейся половине. Потом некоторое время жили одновременно в двух половинах до следующего ремонта. Размер дома составлял примерно 10 метров по фасаду и 15 метров в глубину. По общей крыше были и жилые, и служебные помещения, кроме ледника и бани, которые строились отдельно. Такая компоновка объясняется большим количеством снега, выпадавшего зимой. Дом зажиточного крестьянина имел размеры около 15 метров по фасаду и 20 метров в глубину. Первый этаж был приподнят над землей на 1,5 метра. Под ним был обширный подвал-голбец. На втором этаже располагались светлица. Особым шиком считалось иметь под окном светлицы балкончик. Таких домов в селе было всего 5. Дом-двор крестьянина Цигарова был перевезен из Выемкова в экспозицию Государственного музея деревянного зодчества Русского Севера Малой Карелы. Мы с вами там обязательно побываем. Так, время обед по расписанию. Сегодня не поздний, будем успевать. Пока заваривается, подзарядим телефоны.